Ассаламу алейкум, всем привет, ребята, с вами Костолом, ну а вы мои самые родные братья и сестры. Мы продолжаем следить за нашим братом Иззатом Омоном. Мы все хотим, чтобы он уже вернулся в Россию и у него все было хорошо. Еще буквально 2 дня назад радио Азоди делало выпуск, в котором говорилось, что в скором времени Иззата Омона должны отпустить. Эти слова подтвердил даже его сын. Однако время идет и пока что ничего не меняется. И я хочу вам рассказать просто, ребята, последние новости, связанные с Иззатом. Многие подписчики утверждают, что таджикские блогеры пропали. На самом деле, ребята, многие таджикистанцы пытаются тоже защитить правозащитника мигрантов. Хочу выделить один из YouTube каналов, Васидин Одинаев. Этот парень очень грамотно и очень четко разговаривает на русском языке. Он регулярно выпускает видео про Иззата Омона, грамотно и по факту объясняет, почему его должны отпустить. Буквально час назад он выпустил у себя на канале видео «Россиянин в заложниках у Эмомали. Кто будет его освобождать?». Гражданин России сегодня находится в заложниках в руках другого государства. Гражданин России – это важный момент и важный пункт. В этом видео он говорит о том, что важный есть момент. Иззат Омон россиянин. И сейчас россиянин находится в Таджикистане. Васидин Одинаев утверждает, что это незаконно, и с этим надо что-то делать. Также очень много таджикистанцев сняли видеообращение с просьбой Эмомали, чтобы он отпустил Иззата. Людям не все равно на правозащитника, потому что он постоянно выручал мигрантов. Вот даже прямо сейчас в Москве очень много есть проблем у мигрантов, и им нужна юридическая помощь. Раньше они обращались к Иззату Омону, но сейчас нет Иззата. И, конечно же, всем обидно, что чуть ли не единственный правозащитник, который жертвовал своей репутацией ради мигрантов, так незаметно пропал из России. И тем временем в Москве проходил митинг таджикистанцев, которые собрались у посольства Таджикистана ради Иззата Омона. Россия защищает свой граждан! Сегодня был в Тверском суде, вот пару часов назад, лично я там был, и мне выдали дело Холова И.А., и выяснилось то, что Холов И.А. это не Иззат Омон, это другой человек, это 100% информация, я видел это дело, я не могу говорить данные другого человека, да, я даже не его адвокат, вот, но это другой человек, более молодой, у которого просто совпадает фамилия и инициалы, его зовут по-другому, имя, отчество у него другое, дата рождения, он вообще не имеет никакого отношения к Иззату Омону, это просто совпадение, что вот какого-то такого же человека с такой же фамилией судили в Тверском суде. Тверской суд мне подтвердил, что они проверили еще раз все по базам, что Холова Иззатулло Омоновича в Тверском суде никогда не было. Никакого такого дела там нет. То есть это просто совпадение, ошибка, и кто-то вот на сайте суда тоже это увидел, и, видимо, таджикское МВД, они тоже либо соврали, либо, либо ошиблись тоже. Они требуют, чтобы его отпустили. Ребята, продолжаем следить за ситуацией Иззата Омона. С вами был Костолом. Всех уважаю и ценю. Всем пока.